Ми живемо зовсім поруч. У нас спільна широта, спільна Східноєвропейська рівнина та спільний кордон, і не одне століття спільної історії за мірками світу. ми Дуже давні і близькі сусіди, ніби люди з одного поверху, поляки і українці. Але що українець знає про Польщу, а поляк про Україну сьогодні у програмі трохи про Польщу, як вона є зараз. Одна з основ демократичної правової держави сучасного світу безумовна турбота про своїх громадян, у тому числі у складних ситуаціях, наприклад, у разі змішаного походження, коли приналежність етнічна не співпадає з офіційним громадянством, а подвійного громадянства країна не визнає територіальне розмежування після другої світової війни, зміщення кордонів східноєвропейських держав на захід, акції з примусового переселення призвели до того, що тисячі етнічних поляків опинились в Україні. Росії, Білорусі та в країнах Балтії. У вересні 2007 року керівництвом Республіка Польща з ініціативи тодішнього президента Леха Качинського для іноземних громадян, що мають польське походження, було видано документ, що підтверджує приналежність до народу Польщі карту Поляка. Карта Поляка гарантує довгострокову шенгенську візу. Та широкі можливості для роботи за наймом та розвитку власного бізнесу, пільгове користування транспортом, участь у культурних та освітницьких програмах. Напевно, це найперший і серйозний крок, що дає можливість полякам етнічним повернути свої належні права та отримати можливість будувати своє життя з європейською країною. На 2014 рік карти поляка отримали понад 50 тисяч українських громадян польського походження. Але цікаво, що за неофіційними даними етнічних поляків в Україні може бути до трьох мільйонів. У грудні 2014 року на сайті Генерального консульства Республіки Польща у Харкові оприлюднено інформацію про допомогу особам польського походження, що мешкають у Луганській та Донецькій областях. в разе загрозы грозы ихнему житю и здоровью, чьи майна в результате военных действий. самая идея, она возникла где-то в начале декабря, в первой декаде декабря, и это было просто, это была идея или просьба самых заинтересованных, это жителей Донбасса, польского происхождения, польской диаспоры, это они сами обратились с такой, такой драматической просьбой к польскому правительству, Польше, чтобы их вывезли. Вывезли от войны, от голода, от страданий. Это был первый импульс. Решение, конечно, не просто было принять, поскольку но такая вот эвакуация но не имеют прецедентов. Мы, знаете, занимались эвакуациями разными. Но прежде всего это польских граждан. Вот были случаи, вот, прежде всего, это туристы, знаете, в Египте, там, в Сирии. В Сирии, между прочим, Украина нам помогла на своих самолетах вывезти там наших. Но это были польские граждане, либо, так сказать, еще их э, супруги, дети. А тут діло не касається польських граждан, а то касається граждан в України з польськими корнями, з польським працівнім. Облік осіб польського походження на тимчасово окупованих територіях був ускладненим. Декотрі мешканці Донецької та Луганської області зверталися раніше до полонійських організацій з питання оформлення карти поляка, але таких була меншість. З більшістю людей до сих пор наше консульство не має таких контактів. мы даже не предполагали, сколько этих людей. Это у нас там было, знаете, генконсульство в Донецке. Но оно недолго там успело поработать. Только несколько месяцев консул начал там налаживать связи с этой нашей диаспорой, сколько там людей, где они живут, какими вопросами. Но мы только начали все это исследовать, когда началась война, и мы были вынуждены из Донецка уходить. Так что мы немножко действовали слепую. Это касается вот этих временно оккупированных территорий. Там же наши консулы, как правило, не ездили, не могли там ехать. Мы работали, знаете, такими методами, как интернет. Допомагали здесь сбором информации по лунистской организации, так и церковь. Все происходило очень быстро, по документам никаких вопросов не было. Вот. Мы приехали, зарегистрировались и просто ожидали уже э, время отправки. Вот. А узнали из интернета. Документы у меня были готовы. Но я собиралась сдавать на карту поляков. И подтверждение о польском происхождении у меня было. Мы старались этих людей уведомить об этой акции. Но у нас не было так обратной связи. Сколько людей узнало? Все ли узнали? Конечно, часть людей узнал. И эти люди потом выходили на нас, они давали заявления. Конечно, мы все это проверяли, мы списки эти, эти составляли. Но это, знаете, это было так, как бы, знаете, без такой полной обратной связи. И мы все это сделали практически в течение месяца. Месяца. Окончилось это 13 января, да, началось где-то в районе 10 декабря. Так что за месяц с нуля, с нуля, при этом, так сказать, очень э, сложностях в налаживании связи, практически в одностороннем контакте, действуя в полслепую, э, без возможности туда выезда консул, чтобы как-то на месте, как-то там с людьми говорить. Вот в таких очень-очень-очень сложных условиях нам удалось это более или менее сделать. На жаль, не каждый гражданин польского походження встиг и физически смог заявить про желание эвакуации. Люди до сих пор звонят на мой мобильник, я этот мобильник свой дал как контактный мобильник, и еще звонки были и вчера, и позавчера, и сегодня, и завтра еще будут, поскольку мы не, не к всем людям успели, так сказать, с информацией дойти, довести это. Оказалось, что большинство людей это из Донецка эвакуировались, из Луганска, а там еще из глубинка. В Украине и в Восточной тоже много людей с польскими корнями, которые так нормально, они даже как бы не осознают этого. Ну просто, ну, были там какая-то бабушка, девушка, ну, ну, дедушка, ну и что? Ну, были, ну, пусть были. Часть их, них, часть, обращаются за карточками поляка, но это только часть, начало, начало этого. А так в большинстве случаев люди то ли забыли, то ли как-то для них было, ну, ну есть какие-то корни. Ну и пусть будут, но ну, какие у человека корни разные корни есть. Но только когда знаете, когда горе, когда вот такая обстановка, когда тут угроза жизни, тогда человек начинает, начинает вот эти Моменти, какби бы сумінать, и вот а да, я, а я же поляк поскаждів, тоже то вже мені можна помочь наявність карти поляка не була обов'язковою умовою для евакуації. Громадянин мав довести польське походження, наприклад, архівним документом та скласти заяву, що завіряється місцевою полонійською організацією. Друга умова – перебування на тимчасово окупованій території у період з 1 до 26 грудня 2014 року. Були віддільні випадки дітей, коли у батьків одного этого родителя, который обокрылся, был загранпаспорт, а у его ребенка или детей не было своего загранпаспорта или он не был вписан в паспорт родителя. Это драматический случай. Ну как? Ну как же может мать или отец уехать, а своего маленького ребеночка оставить? Или одного взять, а второго оставить? Это же невозможно. И мы обратились вот через МИД Украине вот, к пограничной службе, что это там были три таких отдельных случая, и нам пошли навстречу украинские власти, что хотя у них не был загранпаспорта, и как бы не был у них основания пересечь границу, нам дошли навстречу, и эти трое детей могли уехать. Это была одна розовая акция, и кто, так сказать, но успел, у кого были документы, кто смог, кого мы смогли забрать, эвакуировать, мы это сделали. Другого этапа или продления, или каких-то там новой, второй волны не планируется. На жаль, навколо акції відгуки з нашого боку були неодностайними. Але припущення навколо того, що Польща відбирає лише, так би мовити, якісне населення, звичайно, не підтвердилося. Звісно, що таких речей не було, не могло бути. Ми, як би теж, як список составили, ми для своїх так скацелей там от таку статистику робили, скільки людей там. до 18 лет, сколько до 30, сколько до 40, чтобы такие статистики делать тоже, у кого там высшее образование, у кого среднее, у кого такие. Но это только, знаете, с этой, с этой целью, что потом в Польше можно было им как-то уже подбирать, подбирать ну, квартиры, чтобы как-то им там уже будущее, будущую жизнь обеспечить. Но не было такого, что вот кто-то, знаете, вот, подал заявление. A my go nie przyjmowali, ponieważ u niego nie było tam, czy to nie było obrazowania wyższego, czy drugiego, albo czy to tam nie, nie koniecznie brali wszystkich, kto wypełnił dwa usłowia. Po pierwsze, u niego jest polsko i i on w stanie wsastajanie, dokazać jakiegoś dokumentu, metopu i i kto przeżywał na wymienno okupowanych terytoriach, ponieważ Это было принципиально важным. Я была за границей, поэтому, наверное, и имею такие более прогрессивные взгляды на Запад и на Восток. И э, я не думаю, что мне будет тяжело, потому что у меня за плечами еще два языка. Я сама э, закончила институт иностранных языков, английский, французский. Ну и вообще общении нет у меня как бы ни, никаких проблем. Если бы. Было, можно было как-то выжить семьей, мы бы остались. Мы бы так, наверное, не рисковали, потому что мы понимаем, это риск, это работа, мы не в розовых очках. И нам предстоит огромная работа, но мы к этому готовы. Потому что у нас вот есть дети, нам есть ради чего. Мы планируем, конечно, все, что нам предоставят, какие права, какие курсы. Мы готовы учиться. Мы с мужем с высшим образованием оба. Мы готовы перепрофилироваться, обучаться, работать. Польська сторона забезпечила виїзд з небезпечної території та переліт до Мальборку, надає житло пропозиції щодо робочих місць та місця для навчання дітей строком на півроку. Декому, ймовірно доведеться перекваліфікуватись. Декого можливо чекає розчарування через різницю в менталітеті чи через брак інформації про країну, куди вирушили. А можливо і ні. По закінченні терміну. Кожен з евакуйованих має сам нести відповідальність за своє життя і свої рішення. как Як будь-яка вільна людина у вільній країні. Але на часі правда одна – 178 людей зараз у безпеці.